вертушками uh -huh. старался о, это самое забрать это что накотило uh -huh. и складывал тут два-три раза а потом скидал а сзади женщины вязали uh -huh. это самое снопы снопы и так убиралось эти снопы на своем кози флокосе. Горба такая. Большая. Ну, горба всегда большая. Ну такие, я знаю, но у нас она так и называлась горба. Вот. То я возил снапы, э, ну, молотилка которая стационарная, угу. она не ходит, работает от трактора пас. А, от вала -отбора, вал отбора мощности. А? Вал отбора мощности. Ага. И два работает сверху, развязывает и кидает снопы, а я с эту самую, снопы должен был кидать наверх. Ну, Здоровые снопы. Не получалось. А... Сколько же вы тогда важило, Килограмм сорок? Ну, я знаю, не знаю. Ни, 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 нигде не взвешивался. Вот. Ну, а, а... Авария с моим этим самым фокусом <laughs> Вез эти снопы. И там такой ров большой. И эти дорога шла, так обходила. Об, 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 обходила эти самые э, ровцы. Ров, Цб, Сб флокос, ЦБ. Они лезут, лезут, и левые колеса попали в ту яму. Я пошел вместе с этим, с И опять я их должен был все грузить, подъехать и недалеко от это самое. Я говорю, фокус, фокус, разве можно так? Не слушаешь. И так возили, и так сам работал в летний период. И даже когда я учился уже в техникуме, Кушерскому. То на лето приезжал, то работал так же самое. Вот самое. Работал летний период. Угу. Ну вы ездили по справке, чи у вас уже был какой паспорт? А? Вы по справке ездили учиться? Куда по справке? Сп справка, вместо паспорта справка была. Из сельсовета, вы не помните? А, чё, а а почему? Ну, у нас вообще не знаю, что было. У меня не было никаких до... Нет, а когда же пошел в эту самую на учебу в 46 году. Вы как пришли учиться на учебу, то у вас была справка сельсовета. Да, да, да. Да, да, да. Потому что прописался же в Николаеве, там недалеко. Одна еврейка приняла 15... рублей платил вот. но до Николаева не было дороги такая Туда силанца и сейчас немає, не волнуйтесь не сейчас есть вы так думаете вот Вознесенская то есть Ланса сейчас дорога Знакоме казали разбита геть может быть сейчас я, я уже давно был в Сербовці, и мне лан Я в Яланце, когда Андрей ездил в гости к кому-то там, за яланцем, uh -huh. вот. то он меня до яланца довозил. Вот. Или до соленой есть. Мало Солёны. Чи просто соленая? Мало соленого. Было мало и было большая а когда едешь туда, соленая с этой стороны, а с левой стороны шестой вы называли ее село. Длинные, которое шло через все село, и э, выходили как раз к ветеринарному пункту, где батя работал, ага. и когда он возвратился, то э, а хата была туда дальше. И добирались уже один раз риснул зимой. Вот тут была зима. Ну, дорога закрыта этим самым снегом. Ага. Решились выйти с Николаева вот через мост около... 61 коммунальный uh -huh. uh -huh. пантоны такой был uh -huh. переходишь и дальше уже дорога идет на новую одессу uh -huh. до новой одессы мы шли в юга такая вот этот снег такой и я не знаю как мы до новой одессы дошли а там уже взяла Батькова сестра, вот э, э, жена э, Ефима, которая погибла тут, знаешь не mm. нет? Mm. Вот, ты самый, э, жила там и бабушка, там я добрался, но так накидывал что я собираюсь идти, а они говорят, что не надо, потому что не, не попадешь. И я вышел напрямик через, эти самые, через село. Ну, в Новой Одессе там сейчас а, есть какая-то дорога? Ну, такая, грунтовка, но да, да. Это да. снегом. Mm. Если прошли люди, то можно было найти куда еще идти. А так они меня не пускали заблудились. Вот. Ну я пошел все равно. Угу. Ну и весь мой э, мои каникулы зимние. Я приехал туда, пришел туда и надо было уже назад пойти. Ну назад меня уже взяли на лошадях на Вознесенск через. Ну, вот. и до самого, Николаева. Понятно. А Николаев приехал, а директор, ну я знаю, что евреи не такие строгие, а этот исключить. Опоздал. Я его и так, я его и так. Нет исключить. Ну, помогли и хлопцы, и, и, и учителя, которые вели, и оставили. И я закончил фельдшерскую школу в Николаеве, а отсюда, с Николаева, уже как только закончил, я думал, что попаду на работу, а меня в армию сразу. Призыв. В 1949 году, в августе месяце меня забрали в армию. Ага. Вернее, еще до, до того, чтобы забрали, мы трое хлопцев, трое, четверо, приехали в, в, там, в Одессу, было военно-медицинское училище, чтобы... Поступить в училище хотели, чтобы уже быть военным. Угу. Э военным да, да, да. Вот. Ну и приехали туда, они нам сказали, вас заберут в армию, в армию вам присвоит звание с вашего разрешения, и будете работать своим, что вы по, училище, по, своем образованию. по своему образованию. Я смеюсь, потому что решили братья попасть в оперный театр. Mm. Ну, ты знаешь, где оперный театр? Ну, я, я смутно так. Я ну, Одессу не знаю. Не был? Нет. Одессу не знаю. Ну, и это самое, нашли. Ну, это считается, э, после австрийского оперного театра, Второй театр, считается, наш. Одесский. В, Одесский, в Одесский театр. Ну, туда пришли, взяли билеты и начали подниматься по этим самым по лестницам. А там зеркала стоят. Я крестукнулся. если никого не будет, не знаешь, куда идти, потому что светит, и не понимаешь. Мы ну, толкались, потолкались, таки добрались до места. И такие первый раз я вообще в театр. И в Одессе первый раз вообще был. Вот. Вот. Ну и возвратился оттуда опять к Николаю, чтобы уже взять свои документы и уйти. А они тапали и сказали. В армию. И забрали. Забрали и на товарняке. У меня такие вот... На, видели на... Этом сам, на фотографии, какие, какие волосы у меня были. Uh -huh. Такие волныстые. Такая пышная. Там. Но нас забирали, спострили. А я так волосы собрал, и батя пришел, когда поезд уже приехал, когда поезд уже отправлялся. Я ему передал только это самое. Чики волосы. Волосы. И все. Мама даже не знала, что я уехал, уже батя рассказал ей. Ну и везли. Этим товарником с Николаева вывезли на, на Харьков. Ого! Я не знаю почему так. И останавливались везде там. А потом с Харькова на Москву. А с Москвы э, на Мурманск. Угу. Вернее на Ленинград сразу. А потом с Ленинграда на Мурманск. Тоже поездом? Да, такая, такой поезд. Не не... Уже уже в пассажирском. Не, не в пассажирском. Товарняком. А, товарняком. Только закрытый, не, не открытый, как меня суд, а, товарняком. Вот. На Мурманск. Мы еще поговорили в тот период, что, когда строили эту дорогу, Москва. Ленинград, угу. то Петро Первый положил руку, чтобы держать линейку, и вот протянул линию от э, Ленинграда до Москвы, угу. и там, где палец этот торчал, такой Изгиб. Изгиб. Чую я такую историю. Чую, да. Да. Вот это самое и такую прямую дорогу. Объезжаем вот так пойдем по сам. Как они ее там строили, не знаю. Но так бы было. Прибыл в Мурманск вечером на машину грузовую и повезли. А куда? И уже холодно. Вот. И везли. Ну, повезли ночью.